А когда вы говорите, здесь уже месяц назад тушили, да? А? Месяц назад тушили? Да здесь нет, здесь? больше. Больше? А вы видели, как пожар начался, да? Ну как начинался огонь откуда пошел? Мне, ну, так а кто там, тяжело. а там живет кто-то или что это все за помещение? Там есть а бомжи, но нет. Да. Да. А, ушли, да. когда пожар начался, да? Нет, Рас, не, не, нет, не, вон я там ночую. Крайне синий, да? Вот там, вот, эти вообще нужно это убрать. Да, 12 лет у нас вот все стоит. А тут вот первый... То есть никто не видел, кто поджег или что? она наверное, подошла. Это которая? Вот это, которая идет, да, сигареты? Да, так, да, а что а а случилось? Дело в том, что я зашла. Почему-то вообще был запах какой-то, дым. Ага. Э -э в том я помещении, Я вышла да? оттуда, вот там никого не было. А дым был... Внутри помещения. Нет, не внутри, это просто был запах. Я... Нет, я имею в виду, вы находились внутри того помещения. Да, я зашла туда. Дело в том, что основательно э, я, я услышала такой запах дымущий, mm -hmm. Что, действительно, дымить что-то? Я не понимала, что это такое. Я вышла. Э, я говорю, что извините, пожалуйста, вы слышите запах? Она говорит, нет. Я говорю, я почему-то слышу такой запах вообще удушливый. Mm -hmm. Вы мне снимаете на камеру? Да До я... свидания. Вот туда. Ну хорошо, ладно, я не снимаю на камеру. Так и что дальше? Вы ну, позвонили в а, пожарную? Да? Да? Нет, мы сидели вообще, а потом, когда повалил дым оттуда, ага. уже конкретно там. Ну да, ну это же прошло минут 20 или там 20 минут, 30 минут прошло. После того, как бы запах слышали? Да. Нет, я слышу его. А там в помещении ну, тут никого нет, ну, не было? Ну, не знаю, я спрашиваю, Куда помещение помещении... Кто в помещении был? Да? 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 Человек да не, спрашиваю. Же был, меня... Вы же вы ж говорите, что заходили, я вас я спрашиваю. не, я не смотрела ничего вообще. Я просто нашла. И... в этом помещении бомжи поставили. А нет, бомж живет здесь, короче. А тут завхоз, дает им этим бомжам домики, и все... Завхоз — это бомж главный. А, главный бомж? Нет. Завхоз — это вот это относится к этому дому. Там кровати, кровати там, все там. А там хоть внутри никто не сгорел? А хер блядь, убирать тебе не мать, матерь, уже второй раз сгорит. А, вот это тут, да? Уже второй раз Я уже подруга, извините, пожалуйста. Я снимаю. Не это не Послушайте, это не ответ. Полицейского, по которому я снимаю вещи, я Нет, она просто... Это стоит, не надо. Это в частном порядке происходит. Я вот снимаю. Я работаю полицейской, что мне нравится. Я нахожусь в общественном месте. Что снимать не надо? полицейским, они с тем, чтобы меня снимали. Я вот снимаю бокс, который горит. Что мне Твоя нравится? Снимаю не вот пожарную машину. Одну, вторую. А что мне не нравится? Что они Ну, потому что вы там разных каких-то заявлений, я не знаю. А, вы типа остались крайними. А потому крайние, что приехали да, сюда на пожар, да, я понял. Да, да, да. Ну да. Суббота.

Ребята, ребята, соседний загорелся. Соседний слева загорелся уже. А что это там за помещение? Да, оно там заброшено, там кто-то бомжи толкнул.